Когда я вижу своего клиента, я сразу могу сказать, как он спал, как он себя чувствует и какой набор заболеваний он имеет. В 90% случаев я выявляю проблемы с прикусом. Очень важный раздел – это апноэ, остановка дыхания во время сна. Язык наш находится в пространстве с замкнутыми зубами. Если челюсти были недоразвиты, если они не имеют достаточный объем, то язык просто не помещается. Он начинает закрывать дыхательный просвет, и человек в течение ночи может до 1000 раз просыпаться. Храп в 50% случаев сопровождает апноэ и может как быть его признаком, так и быть отдельным симптомом. Мозг и весь организм не получает достаточное количество кислорода, что приводит к системным заболеваниям, гипертонии, сахарному диабету, инсульту, инфаркту. Страдает память, страдает внимание, страдают все органы и системы, включая даже потенцию. Диагностические методы при исследовании апноэ включают набор фотографий. Мы смотрим положение языка, положение небных миндалин, небной занавески, набор дыхательных проб, компьютерную томограмму, исследование объема, размера дыхательных путей, дыхательной трубки, миографию, то есть мы делаем сканирование, мы делаем исследование мышц, мы смотрим тонус, мы смотрим положение челюстей. При лечении ночного апноэ в нашем центре предлагается несколько методик. В первую очередь это исправление прикуса, чтобы язык занял свое физиологическое положение и человек начал спать без остановки дыхания. Вторым методом это использование ночной капы. Эта капа удерживает челюсти в нейромышечной позиции. Таким образом создаем тоже объем для языка, и человек спит глубоким сном и без пробуждения. Улучшается его настроение, улучшается его качество жизни. При регулярном ношении такой капы через 3 месяца уже снижается и стабилизируется кровяное давление.